Audio Jungle. Приветствую вас, меня зовут Степан Очаг-бай, и мы с маниакальным упорством знакомим вас с новыми печками. И каждая будет лучше, чем предыдущая. Так что если подождать лет 5, то у вас будет идеальная печка. Да? Ладно, не надо ждать 5 лет, все, самая лучшая печка, вот она, мы ее уже привезли, вот, сейчас покажем. Какой завод номер 1 во Франции? Как вы думаете? С 90-х годов в Беларусь привозится такой бренд Cheminée Philippe, и он же Гаден. Так вот, Гаден — это первый в Европе завод по изготовлению чугунных топок и печей. Завод с огромной историей, он никогда не был дешевым, это не были дешевые бренды. Вот. И тем радостнее, что теперь у нас есть возможность по просто очень хорошей цене предложить вам продукцию этого завода. Их все больше и больше у нас в магазине. Вот, например, печка Селинда, которая уже, наверное, полгода активно продается. О ней расскажу в отдельном видео. Вот есть еще печка под названием Пантера. Удивительная штука, очень необычные формы, очень красивая. С ней тоже можно будет познакомиться в магазине, но сегодня речь пойдет о печи, которая, скорее всего, подойдет для дачников. Потому что по, вот, опять же, совокупности, наверное, характеристик и своему внешнему виду у нее, наверное, практически нет конкурентов, именно качественных конкурентов. Мы там не берем печи там, китайские или произведенные наполовину там, в Поднебесной. А вот действительно именитые, хорошие печи по такой цене просто не бывает. Итак, печка, если не ошибаюсь, там 6 или 7 киловаттная, сейчас открою паспорт. Быстренько гляну. Паспорт на печь. 6,5 киловатт. Сколько топит эта печка, подойдет ли она вам? Давайте так, значит, если у вас примерно от 25-30 до 50 квадратов площади на даче, то эта печка вам гарантированно подойдет. Давайте рассмотрим ее характеристики. Значит, печь полностью изготовлена из чугуна. Гаден — это не просто предприятие там, по сборке. Это очень крупный, очень известный именно чугунно-литейный завод. Значит, печка подойдет для площади от 25 где-то до 40 до 50 квадратных метров. Сделана полностью из чугуна. И завод Гаден — это очень серьезное именно чугунно-литейное предприятие. Поэтому качество чугуна Гадена, оно, можно сказать, эталонное. То есть, если мы выберем там несколько производителей там, самых известных в мире, то, в общем-то, поставим Гаден с ними в один ряд. Я бы не стал выделять, там, кто там лучше, хуже, но именно в качестве чугуна это, скажем, будет ровно. Это такие заводы, как Йотун норвежский, Вермонт Кастинг в Америке, это Гаден во Франции. Я прошу оператора, он подойдет, покажем, что очень гладенькая поверхность. Если вы видели когда-нибудь там дверцы, чугунные казаны белорусские в магазинах наших, то вы, наверное, придете и скажете, неужели это чугун? То есть такая настолько вот гладкая, приятная поверхность, вот что прям не верится, что это чугунное изделие. Но на самом деле это так. Печка очень выносливая. Значит, сюда помещаются дрова длиной до 50 сантиметров. Видите, здесь довольно большая камера горения. Я сейчас, возможно, найду рулетку. Так, Иван, отойдите, пожалуйста, подальше. Я все поднесу, все покажу.
Значит, 50 сантиметров бревно сюда поместится. И указывает, что максимальная длина полена до 50-55 сантиметров сам производитель. Но в реальности с 50-сантиметровым поленом будет неудобно сюда подходить. Поэтому, если уж вы решите приобрести эту печку, то дрова комфортно будет использовать где-то сантиметров, наверное, около 40. Их не надо будет там как-то подкручивать, подворачивать. Можно будет просто открыть дверь и подложить. Значит, чугунная колосниковая решетка. Ну и давайте посмотрим, что в этой печи такого интересного и примечательного. У нее двойные стенки. Задняя там почти тройная, потому что вторичный дожик устроен сразу несколькими пластинами. И это дает какое-то, ну, просто нереальное усиление задней стены. Я не знаю, как надо топить печку, чтобы она развалилась при таком усилении. Ну, при каком-то более-менее равномерном использовании печь, наверное, вечная. Помимо задней стенки двойной, двойная стенка и боковая, и одна, и вторая. Такую же технологию использует, в общем-то, Йоту. В йотуловских печках тоже боковые стенки двойные. Ну и того я вам скажу, что на корпус нагрузка она практически отсутствует. Это очень, очень здорово. Это отбойник. Такая деталь, чтобы дрова не скатывались на стекло. Ну и случайно его не повредили. Внизу находится зольный ящик огромного размера. Я расскажу вам, как... Продолжим знакомство от первого лица. Так, давайте-ка рассмотрим эту чудесную печку. Я очень люблю завод Гаден. Он всегда был таким, знаете, эталонным, но жутко дорогим. Весной приехали представители завода и, в общем-то, договорились на вполне себе очень вменяемые цены. Посмотрите, насколько вот интересный дизайн у печи. Вот эти вот вещи, да, продуманные. Нету там львов, тигров там, да. Все очень просто, лаконично. Ножки. Это чугун, представляете? Вот это вот все чугун. Итак, смотрите, довольно большое стекло. У нас есть похожая модель печи, называется она Самара. Или вот есть еще печка Норик. Вот, видите, это, наверное, ну, не то что конкуренты, но печки очень похожие между собой. Вот. Здесь большое стекло. Сейчас я попробую его померить. Так, чтобы, да, мало ли, если нет информации на сайте, значит, видно или нет. 43 сантиметра по ширине и полных 24,5 сантиметра по высоте. Довольно много, должен сказать, потому что если поставить на где-то площади 20-30 квадратных метров, то огонь будет виден полностью. Так, не знаю, там вырезали, не вырезали там часть этого видео, но вот расскажу вам, что, значит, все стенки внутренние у печки чугунные. Здесь за счет вот нахлеста такого защита получилась там чуть ли не тройная стенка. Вот, прямо под дожигом газов. Вот видите, располагается дожиг газов. У него, кстати, очень сложное устройство. То есть воздух довольно прилично подогревается, прежде чем попасть в топку. Так, и боковые стенки, они вот двойные. Вот, обычно так делают норвежцы, защищают еще и боковые стенки чугунными пластинами. Я бы сказал, что печка почти вечная. Вот. Сверху находится зуб. Вот. И обратите внимание, вот здесь находится такой козырек. Он довольно широкий. Но знаете, что он вам позволяет? При открытой дверце обычно печки очень круто подбрасывают дым.
небольшую порцию, но как печь обычно не используется в открытую, но такое происходит. А вот этот порожек, причем ну, и форма порожка продуманная, и сам он довольно широкий, он позволяет удерживать дым в верхней части, вот там, и нормально ему выходить в дымосборник. То есть система такая очень продуманная. Вот. Еще, наверное, пару слов расскажу про зольном ящике. Он гигантских размеров. Достанем оттуда все лишнее. Ну, вот, смотрите, видите, очень глубокий. Открою вам секрет. У меня иногда спрашивают, а что можно приготовить в печи? И, в принципе, в печи готовить неудобно. То есть, когда вы открываете дверцу, вот здесь вот жарить шашлыки, где-то на колосниках, это, конечно, геморрой еще тот. Не надо этим делать. Ну, не нужно этого делать. Но, если вы вдруг имеете вот такой вот глубокий зольный ящик, вы вот сюда настилаете фольгу, укладываете ваше мяско, рыбу, овощи, застилаете вторым слоем фольги, чтобы не проваливалась зола на еду, и задвигаете как бы духовочку. И вот так запекаете. Поэтому ответ на вопрос, можно ли, конечно, можно. Главное, чтобы зольный ящик был довольно большого размера. Ну вот, как здесь. Так, это не единственное преимущество печи. Вот. Значит, довольно плотный механизм запирания. Довольно плотно. Есть такой простой тест. Сейчас мы его попробуем провести. Возьмем кусочек какой-нибудь бумажки. Так, вот какая-то бумажка. И попробуем закрыть. Опа. Тянем, потянем. Вытянуть не можем. Что о чем это нам говорит? О том, что дверца очень плотно прижимается вот сюда, вот к этому уплотнительному шнуру. И печка будет очень хорошо реагировать на регулировку, не будет никакого лишнего подсоса воздуха. Кстати, вот этот порожек, о котором я вам уже говорил, он еще служит для того, чтобы направлять поток воздуха вдоль стекла. Вот здесь вот он начинается, и стекло обдувается. Я уверен, что в ближайшее время мы снимем обзор, как эта печка работает. Я приеду, ее распалю в течение пары часов, ну и стекло гарантированно будет чистым. По крайней мере, так, как полить будем ее мы. Значит, на фланце тоже есть уплотнительный шнурочек. Фланец можно для подключения устанавливать либо сверху, вот таким образом, либо сзади. Да, у этой печи есть и верхнее, и заднее подключение. Выламывается вот этот вот кусок жести. Вот, и устанавливается этот фланец назад. А сюда наверх ставится заглушка, и печка становится такая ровная, гладкая. Обратите внимание, сзади на печи есть вентиляционный кожух. И это вообще большой плюс Гадена, потому что те модели, которые к нам поприходили, вот та же Силинда, нами любимая, вот, она тоже имеет стальной кожух, и это позволяет печку ближе устанавливать к негорючей стене. К горючей стене. К негорючей, так само собой, просто краска, отделка ваша не поменяет цвет благодаря такому экрану. Это такая пожарная безопасность. Там другой известный бренд французский нам предлагает экраны дополнительно за какие-то космические там 150-200 евро. А здесь это все есть в комплекте. Ну, в общем, супер. Так, что еще интересного я вам расскажу? Регулировка. Регулировка. Значит, смотрите. Вот здесь находится такой клапан. Видите, у него такой очень простой, очень легкий ход. Так. Давайте препарируем. Значит, снизу под зольным ящиком открывается, вон видите, щель.
И вы этим легким движением, да, открываете и закрываете доступ воздуха в топку. И здесь он распределяется. Вон, видите, отверстие с этой стороны, вот с этой. Вот, и расходится, уходит над ящиком для сбора золы вот сюда под колосниковую решетку. Но это для розжига, естественно. Дальше печка будет работать на системе вторичного дожига газов и подачи воздуха на стекло. Вот это очень точная регулировка. Мы с ней уже сталкивались и в других печах. Почему? Там внизу, о, отлично видно, по-моему. Сейчас на всякий случай возьму фонарик. Будет видно еще лучше. Вон, видите, есть такая пластина. Вот, и дожимная пружинка, которая прижимает эту пластину, и вы получаете очень точную, очень хорошую регулировку. Вот, это очень удобно. Ну, из практики уже скажу, что это действительно очень удобно. Ну и самое, наверное, прекрасное в этой печи — это ее цена. То есть, если вы возьмете ее мощность, все вот эти там достоинства, которые я вам показал, увидите цену, попробуйте найти аналоги, и, о чудо, аналогов нет. Или они есть, но на 100, 150, 200 евро дороже. Прекрасный, по-моему, результат. Здесь еще где-то была перчатка. А, вот она. Да, да, да. Если вдруг я вам ее не дал, значит я ее куда-то дел. В общем, спрашивайте, с печкой обязательно должна быть вот такая вот перчатка в комплекте. А на задней стенке ее характеристики печи с ее серийным номером. Мощностью 76,8% КПД, 6,5 киловатт. Вот серийный номер. Печка называется Куб. Дрова до 45 сантиметров. Гаден. Произведено во Франции. Не где-то там, а произведено во Франции. Вот такой вот значок. Так, у нас еще часто спрашивают, что вот это такое, 7 звезд. Вот, это класс экологии. То есть у них не продаются печки, ну, запрещены к продаже с количеством звездочек вот меньше 5. Вот. Ну, 7 это очень, по-моему, самый высокий показатель на день сегодняшний, который я видел. Вот такая печь. Ну, а меня зовут Степан. Магазин Очаг. Устанавливаем, продаем печи. Приходите. Счастливо. Пока. Audio Jungle.